Прошу, не убивайте меня. Как думаете, сколько дают за спор во ВКонтакте? В апреле 23 года Солим Камина репостнул публикацию «Украинской правды» о ракетном ударе по многоквартирному дому в Умани. В комментарии пришел некто Николай Шинкарюк, утверждавший, что Россия не бомбит жилые дома. Репосты и ответы Солима силовики сочли фейками и добавили обвинения в призывах к антигосударственной деятельности за публикацию контактов фонда «Хочу жить», помогающего российским военным сдаться в плен. В суде выяснилось, что два свидетеля по делу практиканты центра Их показания были идентичны, буква в букву, запятая в запятую. А личность Николая Шинкарюка, того спорщика, следствие даже не потрудилось установить. 25 ноября 25 года Солим Камина получил 8 лет колонии. На последнем слове он плакал и твердил: «Пожалуйста, не убивайте меня. Поддержите Солима Камину». Вся информация в описании.